Дым из трубы, плач природы, смех сатаны, а все от того, что мы любили ловить ветра и разбрасывать. Утверждаю, мир помойка. Ты поди его от мойка. Наши вечные невзгоды, сточные вольются воды. Миром правит чья-то наглость, миром правит чья-то злость. Левость, глупость, подлость, ложь. Ну так что? Души душит, равнодушие. А когда погибли души? Вожделеют слышать уши, только ложь. Где забытый верность, честь норовят друг друга съесть. Где хотят друг друга съесть, Там помойки точно есть. что произошло? Подруга! Караул! Мы пропали? Кто пропал? Вы смотрели ногтярики? Все собрались? Нет, не все. Я не могу спастись. У меня крыльев нет. Пускай меня кто-нибудь спасет. Я не умею спасаться. Я маленький. Пусть меня кто-нибудь научит. Ну хорошо, строились. Для того, чтобы спастись, нужно абсолютно на все наплевать. Вот ты, например, Бутылек, наплюй на карасиком, а ты, котенок, на мотылька. Я не умею. Учи. Ой, это очень просто. Ты должен сказать мотыльку, что он тебе надоел. Ты мне надоел. Почему я тебе надоел, котенок? Не смей отвечать ему, повернись к нему спиной. Повернулся. Дальше что? А теперь беги и не оглядывайся, даже если он будет тебя звать. Это и называется спасаться. Спасаться? Так просто? Да тогда это беда. Ой, котенок, ты куда разогнался? Я спасаюсь. Хочешь, я тебя научу. Ты, Пашма, должен сказать мне, что я тебе надоел. Да Ну-ка. вы мне все надоели. Ой. Слышите? Иди сюда. Эй, кто здесь? Молчи. Не отвечай. Шурши. Лезет. Подкрадывается. Я предупреждала. Наверное, это башмак. Нет, башмак здесь. Ну тогда точно котяра. Эй, котяра! Котяра, ты меня слышишь? Котяра! Шуршит? Подкрадывается? Но котяра не умеет шуршать. Он сразу рычит и бросается. Это кто-то другой. Давай, вы все уйдете, а я подкрадусь и поймаю. А если наоборот, вот тебя поймать. Дайте послушать мне. Он смеется громче. Ну кто может подкрадываться к нам из-под земли? А может быть это растет большая гора? Да? Вы знаете, как растут горы? Нет. Они просто поднимаются вверх. И все. Ах, тогда, когда я был золотой. Не слушайте его. Никаких гор на свете, конечно же, нет. А теперь скажи. Море есть. Море – это то, чего на свете тоже нет. А что есть? Расскажи. Скажу, ну хорошо, расскажу. Слушайте внимательно. На свете есть только помойки. Большие и маленькие. Большие
Я тоже припоминаю. Раньше действительно были горы. А теперь их нет. А где они? Они сносились. Да. Да. Все на свете снашивается. Все На нереально. свете есть солнце? Оно тоже сносится. Но останется луна. И луна сносится. И звезды сносятся. Тогда останется одна большая помойка, которая тоже сносится. Смотрите, смотрите, растет! Это гора! Кажется, я одна знаю, что оно такое. Что? Припоминаю. Я видела это на какой-то другой помойке. Да-да. Кажется, оно это цветок. Цветок! Да, цветок. Они иногда растут на помойках. Они очень опасны. О, нет, они совершенно безвредны. Сначала они почему-то желтые. Ой, потом они почему-то становятся белыми. Белый. Ну и в конце концов они умирают. Да, умирают. Я тоже припоминаю. Они умирают. Особенно, когда на них хлопаешь или случайно подуешь. Какие нежности. Значит, мне никогда не плавать в синем море. Значит, мне никогда не летать между высоких сосен. Убедились теперь? Я же говорила, мир – это одна большая помойка. Ну, на ней еще иногда растут бесполезные цветы. Как мне интересно, как мне зажигательно. Пойду. Говорят, когда-нибудь наступит зима. Пора ведь кок. Это дело верно. Сначала будет лето, потом осень, а потом обязательно зима. Пойду зашнуруюсь. А я зароюсь в спину. Побегу куда-нибудь. Что-нибудь сделаю. Правильно, бросьте вы его. Ну вот. Слышите? Мне кажется, он не хочет, чтобы его бросали. Лично я ничего не слышу. Вот. Где я? Он что-то говорит. Он может что-то и говорит, только мы ничего не слышим. Света, башка! Вера, Кто ты? Я одуванчик. Он назвал свое имя. Вот видите, у него же есть имя. Где я? Вы слышали? Он совсем глупенький. Он ничего не понимает. Он не знает, где он не знает, что это. Это мир. Мир. Я так люблю мир. Он еще не знает, что мир – это одна большая помойка. Как режет глаза. Ой, он совсем глупенький. Он еще не чувствует. Это свет. Свет. Я так люблю свет. Он еще не знает, как ослепляет солнце. Что со мной? Я чувствую. Во мне что-то движется. Ой, ну ты вообще ничего не знаешь. Это жизнь. Жизнь. Я так люблю жизнь. Он не понимает, что скоро умрет. Мир. Свет. Жизнь. У меня есть свет. Мир. И жизнь.
Плавнички. У меня есть золотые плавнички. Смотрите, я поднимаюсь, я лечу. Лети, мотылек, что ты видишь? Солнце. Поднимись выше, что ты еще видишь? Мир. Какой он прекрасен. Поднимись выше, что ты видишь там, за чертополохами. Я вижу. Ах, какие вы все маленькие. Нет, я опускаюсь. Я разучился летать. Я могу. А у меня есть золотые плавнички. Я могу совершать чудеса. Соверши чудо, Тарас! Я хочу, нет, я повелеваю, чтобы золотые плавнички сверкали, как солнце. Для меня. Чудо! Вот жадина! Ничего для меня не осталось! Сейчас посмотрим, на что он может пригодиться мне. Ты умеешь обманывать? Может быть, ты умеешь нападать? Нет, Или умеешь воровать? нет. А ведь это очень просто. А ну подойдите все! И ты, мотылек! А ну еще ближе! Сейчас я буду показывать вам кое-что интересное. Нужно делать так. Раз. Пуски новые крылья. Это называется обманывать. Обманывать так просто? Да, теперь смотри. Раз. Мои золотые плавнички. Клочки я порвал золотые плавнички. Это называется нападать. Так, нападать, обманывать. Угрожать. И не вздумайте прячь новые плавнички крылья еще раз. Отниму и разорву. Видите, у него у самого ничего не осталось. Ну смотрите у меня. Неужели у тебя больше ничего не осталось? Хочешь, я подарю тебе? Подарю тебе дружбу. Дружбу? Вот это что? А это лучше, чем золотые плавнички и новые крылья. Ладно, я люблю себе. Посмотрим, на что она пригодится. Бери, давай. Возьми. Давай, кидай меня сюда. Нет, дружба это совсем другое. Крылья. Ладно, я люблю себе. Посмотрим, на что она пригодится. Бери, давай. Возьми. Давай, кидай меня сюда. Нет, дружба это совсем другое. Я не могу ее отдать. Почему? Что ты говоришь у тебя? Дружба? Значит, ты не хочешь отдавать ее сам. Ладно. Смотри, котенок, сейчас я украду эту вашу дружбу. Не поймай. Что-то у тебя не получается. Попробуй еще разок. Просто я недостаточно разозлился. А ну посмотри, наступи мне на хвост. Все, я разозлился. Ну берегитесь все. Остановись, котяра! Я не могу остановиться. Меня разозлили. Разобьешься, смотри! Пусть разобьется. Со мной уже ничего не поделать. Нельзя украсть то, чего нет. Можно. То, что можно подарить, можно украсть. Сейчас я ее все равно. Вот увидишь. Ты подождал, пока она у них подрастет. Треугольник еще маленькая, поэтому ты не можешь ее схватить. Она у тебя все время между когтей проскакивает, понял? Между когтей. Это другое дело. Ты знаешь, котяр, тебе нужно быть похитрее. Я не могу быть хитрее, чем я есть. Научи. Ну хорошо, но сначала послушаем, о чем они там разговаривают.
Не хочешь? Тогда я пройдусь. Артема, а что? Ты куда? Теперь я должен бежать вперед и не оборачиваться. Значит, если мне будет плохо, ты меня не спасешь? Как странно. Ну что ж, прощай. Прощай. Расстались, Отлично. значит, действует. Есть. Жаль только, что дружба растет на расстоянии. Да ты что? Говорят, она от этого становится даже больше. Больше? А еще я слышала, что тем, кто дружит, принадлежит весь мир, то есть все помойки. Наши помойки. А еще я слышала, что от дружбы разрушается ложь. Наша ложь. От дружбы может погибнуть трусость, Наша трусость. равнодушие, Равнодушие. лицемерие, Лицемерие. лесть, Лень. глупость, Глупость. эгоизм. Эгоизм. Что? Эгоизм тоже? Ну нет, тут я не согласен. Муха, укуси меня за хвост. Так ты только себе навредишь. Тут нужно действовать осторожно. Я могу осторожно. Я хорошо умею подкрадываться. Тут нужно терпение. Я терпелив, пока сижу в заставе. Тут нужна ловкость. Я ловкий, ты же знаешь. Ну хорошо. Тогда подождем, пока их дружба подрастет. И тогда... ты вцепишься в нее всеми 4 лапами. Ну, котяра! Все дураки! Раз, разбегусь. Раз, раззадорились, разыгрались. Скучно. Кто-то... Ну, что я говорю? Вот и солнце сносилось. Да, все снашивается. Все стареет, все теряет свой блеск. Да. Луна взошла. Ничего, к утру сносится. И думать нечего. Да. Конечно, сносится. И звезды сносятся, и ночь сносится. Встретимся утром, когда ночь сносится. Ушли. Опять один. Раз. Расстроен. Ах, тогда, когда я чуть было совсем не стал золотой рыбкой. Когда я чуть было не стал совершенно нормальным париком. Теперь мне остались лишь золотые сны. Во снах я иногда еще летаю. Пойду, досмотрю свой сон. Может быть, во сне я все-таки перелечу через чертополох. Ужас, как люблю гулять над луной. Могу сообщить по секрету. Ее легче что-нибудь утащить. Все отлично видно. Вернее, ничего не видно. А правда красиво сверкает мой единственный глаз. А? Как зеленый светлячок. А как блестит шерсть. Второй глаз не выбили из рогатки. Какой это был глаз? Гораздо лучше это. Это и в сравнении не идет. Как я умел смотреть на мир. Какое у меня было острое зрение. Не то, что сейчас. Когда смотришь на мир всего одним глазом, кажется, что вокруг враги. Вот шорох. Кто здесь? А, это ты. Вот второй. Кто? Ладно, если что, меня тут не было. Куда все от меня попрятались? Эй, Тунику! А да,
Для нас котов это самое любимое время для прогулки. Прогулки? Я так люблю прогулки. Полезай совсем. Зачем? Давай что-нибудь делаем. Давай. Баловаться на луну. Давай. Налюбовались. Что же еще? Котенок, а давай прислушаем. Давай. Ну, прислушались. Что же еще? Слушай, а давай принюхай. А я не умею. Я тоже. У нас с тобой очень плохое обоняние. Давай лучше присматриваться. Давай. Что видел? Тебя. Вот здорово. А я тебя. Давай еще присматривай. Давай. Вот видел. И я видел. Постой. Так я же еще ее и раньше видел. Когда мы едем договаривались. А ты? И я видел. Котенок, знаешь, что мы сейчас с тобой делаем? Кажется, мы припоминаем. Давай что-нибудь припоминать. Давай. Ну, что припоминаешь? Кажется, я припоминаю тебя. Вот здорово. И я тебя припоминаю. Какие ты меня припоминаешь? Котенок, кажется, я тебя молодым припоминаю. И я тебя припоминаю молодым. Давай лучше припоминать что-нибудь Другой. Ну, давай. А то так интересно. Ты прислушивайся только ко мне. Присматривайся только к меня. Припомни что-нибудь другое. Что, котенок? Ну, припомни, как мы с тобой бывались на луне. Припоминаю. И все. Пожалуй, все. Я знаю, что еще можно делать. Что, котенок? Только это очень сложно. Фантазировать. А как это? Ну, это о том, рассказывать о том, чего никогда не будет. Мне не научили. А меня Карась научил. Значит как? Когда я вновь стану золотой рыбкой. Ты хочешь стать золотой рыбкой? Нет, конечно. Это Карасик хочет. А я фантазирую, мечтаю. Слушай, когда я вновь стану золотой рыбкой, и у меня вырастут золотые плавнички. Я вырасту золотые плавнички. Да нет, Карасик, слушай, не перебивай. И у меня вновь вырастут золотые плавнички. Что дальше, котенок? Все, дальше Карасик не рассказывай. Ну, ты. Так. Хорошо, я попробую. Значит так, когда я вновь стану золотой рыбкой, ну, у меня вырастут золотые плавнички. Ну, а дальше ты не
развернутые крылья. Спасибо. Я очень рада. А, постойте, постойте. Погодите. Что вы говорите? Неужели у меня опять будут золотые плавнички? Кажется, новые крылья. Проспись, мотылек! Просмеялись. Плавнички! Крылья. Ну вот, подарили. Давай еще кому-нибудь что-нибудь подарим. А где же плавнички? А где мои новые крылья? Дайте их сюда. А что, сестер? Просмеялись. Плавнички! Крылья. Ну вот, подарили. Давай еще кому-нибудь что-нибудь подарим. А где же плавнички? А где мои новые крылья? Дайте их сюда. А что, сестер, когда и даришь, нужно что-то и давать? А как же? Вы только дарить умеете. Ты слышно, что они говорят про раз? Да они нас просто Обмануть. И расстроить. Еще выполним свои обещания. Честное слово. Что ж ты меня не предупредил? Ничего мы не обещали. Слушайте, подарите себе на голову. Хотя, мне кажется, я придумала. Давай что-нибудь придумаем, а? Давай. Только сначала пошепчем. Да. Тайна. Давай еще пошепчем. Давай. Тайна. Ну что, какие новости? Плохие, не выспался. Ой, ну молодец. Можешь мне даже не пересказывать все их разговоры. Наверняка какая-нибудь глупость. Конечно. Доложи, что понял. Докладывай. Ничего не понял. Как ничего не понял? Да. Так ты что, не слышал даже ни одного слова? Нет. Ну давай вспомни хоть одно. Одно? Да, одно. Хотя бы, давай. У нас его часто повторяют. Часто повторяю. Это слово часто повторяю. Обещание? Да. А. И еще одно слово. Его говорят, когда врут. Слово, которое говорят, когда врут. Языки. Хотя, ну что же это за слово? Честное слово. Вот об этом они и говорили. Подумать только, какое зловредное семечко прилетело к нам из-за чертополоха. И кто мог знать, что вырастет на нашей обильной почве? Мух. Нужен план, как от этого спастись. Вот. Надо же, додумался. Ну ладно, давай пошли. Давай. Давай. Кто с собой ходит? Доброе утро. Все промыкаешь? Кремлю помаленьку. Ну что? Стёрлась ночь, а? Стёрлась, никуда не делась. Вот И день сносится, никуда не денется. так у нас повелось искре. Лишь мы никогда не сносимся. Мы неодушевленные предметы. А у меня будут золотые плавнички. А у меня новые крылья. Ну что ты скажешь? Только стоит начать о чем-нибудь мечтать, тут же перебьет. Найду и обязательно перебью. Обязательно. Ой, если бы ты знал, Мотылек, как мне надоели эти два старых мыска. Мне больше всего надоело с хромоной. Но, будьте вы немного повнимательнее, вы выдавите, что я, между прочим, лев. Да. А я всегда бываю права. А у меня Будут золотые плавнички. Я уплыву отсюда. А у меня новые крылья. Я улечу отсюда. подумаешь, а мы лучше мечтаем. Верно, Кастрюля? Еще как лучше. Ой, кошмар. Давай про то, как сносится день.
И день сносится. Подожди. Ты мечтаешь неправильно. Так не мечтай. Нет, мечтаю. Ты не мечтай о главном. Это я мечтаю о главном. Все знашивается. Все приходит в упадок, разрушение. Все теряет свой блеск. Ну вот, Башмак, вот скажи, что в тебе самое главное? Мысли. Да. Нет, Башмак, главное в тебе — это подметка. Подметка. А в тебе кастрюля? Слушай, Нет кастрюли. Как Тебе главное. как нет? Крышка. Вот об этом и мечтай. Крышка. Подметка. Воловнички. Крылья. Туда, где синее море. Туда, где высокие сосны. Я не могу стоять на месте. Во мне все кипит. Поклон! Мы будем шагать в ногу. В ногу. Мы будем громыхать песни. Песни. Мы будем идти за солнцем. Солнцем. Мы переберемся через чертополох. Через. В ногу. В ногу. Летняя песня. Песня. Здравствуй, солнце. Солнце. У нашей мечты есть крылья. Крылья. В ногу. В ногу. Солнце. Скоро опять наступит ночь, сядет солнце. Пока не поздно, нужно их всех перессорить и украсть их дружбу. Ты готов украсть их дружбу? Да? Я всегда готов что-нибудь украсть. Ну хорошо, тогда поступим так. Ну я маленькая, поэтому я полечу за мотыльком, карасиком, башмаком и кастрюлей. Нападу на них в темноте, поперессорю и украду у них дружбу. Она у них маленькая, я ее точно смогу украсть. А я что буду делать? А ты сейчас, тебе задание поважнее. Ты останешься тут, с этими двумя, с одуванчиком и котенком. У них дружба чуть слишком большая. Понял? Давай, давай. Не маленькие, сами справитесь. С чего бы лучше начать справляться? Нужно напасть, точно. Подкрасться и напасть. Нет, у котенка хороший слух. Он подслушает, как я подкрадываюсь. О, лучше я сам что-нибудь подслушаю. Нет, ну что я подслушаю? Все уж слышно, переслышно. Тут нужно действовать. И действовать хитро. Нужно собрать. Да. Ну что, небось сразу догадаются, что я враг. Да, надо собрать так, чтобы они не догадались. Что такое собрать? А собру-ка я им правду. Да, такого еще никто никогда не брал. Да. Подкрадусь и обману. Нет, нападу и совру. Нет, еще лучше. Обману и совру. Да. Подкрадусь, обману. Не те слова. Да. Честно. Да, точно. Надо подойти во весь рост, не подкрадывать. Честно подойти и соврать. Да, тогда они ни о чем не догадаются. Эх, котяра, до такого и муха не смогла бы додуматься. Ну что, иди. Ну иди. Ну иду. Эй, я совершенно не собираюсь с вами дружить. Мне это не интересно. Мне это скучно. Ладно, если бы не напутать, не соврать. Никто догадается. Да, вот вы пока тут шепчетесь и договариваете. Мотылёк и карасик уже пошли за ровными плотничками. Они тебе в жизни
волную. Оказывается, правда щекочет нервы. Да, так вот. Пока вы тут договаривали, злая муха полетела туда. И сейчас она их всех перессорит и украдет их дружбу. Она же у них маленькая, от нее сразу ничего не останется. Солнце сядет, они собьются с дороги, не видать им счастья, как своего хвоста. Золотые плавнички, крылья. Видите? Они погибнут, они собьются с дороги. Видите? Уже наступил вечер. Да-да, честное слово. Честное слово. Мы ждали честное слово. Видите? Солнце садится. А они не умеют видеть в темноте. Но я умею. Они собьются с дороги. Но я не собьюсь. Ну беги! Беги, котенок, разреши. Покажи им дорогу. А то буду. Бегу. А как же ты? Я буду светить вам. Беги. Не оборачивайся. Даже неловко. Прощальная сцена, украденная дружба. Слеза наворачивается. Не оборачивайся. Не оборачивайся. Бежать только вперед. Спасать маленькую дружбу ради большой дружбы. Бежать. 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 Я устал. Не вставать. Я отчаялась. Не отчаиваться. Бежать. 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 Но я давно шагаю. На меня наступили. Меня вдавили. Меня толкнули. На меня напали в темноте. Сбились с дороги. Мы не догромыхали своей песни. Солнышко скрылось. Разве можно идти за солнцем, которое скрылось? Печальный финал. Опечаленное войско. Далекая победа и бесславный конец. Мы снова будем шагать в ногу. Ногу. Мы снова будем громыхать песни. Песни. Зашло новое солнце. Солнце. У нашей мечты есть крылья. Крылья. В ногу. Песня. Песни. Солнце. Солнце. Крылья. Крылья. Ногу. В ногу. Песня. Песня. Солнце. Солнце. Крылья. Крылья. Следом я пойду. Ногу. Песня. Песня. Все-таки мы дошли. Спасибо тебе, котенок. Вон они стоят. Какие страшные. Злые, колючие. Друзья, сегодня во что бы то ни стало, мы должны перебраться в эту сторону. Давайте забудем все наши ссоры. Давайте попросим, чтобы они нас пропустили. Может быть, они на вид такие злые, а на самом деле добрые, я знаю, так бывает. Пустите нас! Эй, чертополохи! Чертополохи! Мне кажется, они нас не слышат. Они о чем-то беседуют между собой. Да они просто молчат. Они не понимают нас. Но там для нас откроется совсем другой мир. Там для нас будет другая жизнь. Жизнь. Пустите нас туда. Пожалуйста. Они нас не слышат. Какая тишина. Мне страшно. Меня знобит. Пожалуйста. Они нас не слышат. Какая тишина. Мне страшно.
меня знобит. Смотри! Солнце гасит! Вперед! Соберем все силы. Заберем лучшее, что у нас есть! Вперед! Ну вот, все-таки полезли, а? Вам тут не пройти. Мне вот отсюда все очень хорошо видно. Вы тут точно не пройдете. Вперед! Это безобразие. Вы исколитесь, изранитесь. На что это будет похоже, а? Вперед! Подумать только. Вам тут точно не пройти. Тут вы заблудитесь. Вперед! Ну, я вообще не знаю, вообще. Просто не могу понять, зачем вы туда идете? Вот там у нас на помойке все так прекрасно, а там неизвестность. Там может быть намного хуже. Вот ты, например, Карасик. Вот ты, Карасик, да. Ты же так привык к своему любимому болотцу. А ты, Мотылек, ты ведь даже не сбил кокон на зиму. И не говорю уж о вас, башмак и кастрюля. Вы для чего полезли, а? Вам для чего не хватало? Жили себе мирно, тихо. Не понимаю. И ты, котенок, там ведь может быть твой лучший друг пропадал. Не оглядываться, не сомневаться! Совсем какое-то безобразие. Вам тут точно не пройти. Вот мне отсюда все хорошо видно. За этими чертополохами стоят другие, более злые, колючие. Это я вас так предупреждаю. Колючие? Да. Ну посидел. Ну тут, пожалуй, посидеть. Лучший друг смылся. Ведь предупреждал я его. Не смей светить. Все без толку. Вот, пожалуйста, результат. Горел целую ночь. Даже мне его жалко. Так переменился всего за 2 дня. Сначала был зеленый, потом желтый, теперь уже седой. Нет, ну, даже смотреть страшно. Можно ли так? Все светил. А, да, об этом я уже говорил. Ну ладно, подождем мух, обрадуем. Пусть посмотрим. Нет, все-таки лучше на него не смотреть. Какой ужас! О, кажется, они возвращаются. Я была права. Они очень хрупкие создания. Только ночь разлуки и уже совсем седой. Молодец, котя! За верную службу я тебя, пожалуй, награжу. Там, знаешь, во овражке у гнилого бревна валяется сухая рыбья голова. И знаешь, что ты можешь сделать? Можешь ее съесть, да? Ну, спасибо. Пожалуйста. Только не раздувай себя слона. Ладно? Хорошо. Я исчезаю. Не исчезай. Нет, пожалуй, останусь. Посмотрю на другой день встречи.
Может быть, слеза прошибет. Погляди, погляди. И кастрюля поднялась. Пришли. Да, ну что, котенок, где же твой лучший друг, а? О, прощай. А ты, Карасик, где твои золотые плавнички? А ты, Мотылёнок, где твои новые крылья? Так лихо пели, пока шагали по дороге. В ногу солнце, песня, крылья. Ну и теперь посмотрите все на себя. Хотя взгляд. Чего они все добились? Примолкли? Обманул. Догадались. Ты молчишь? Наверное, почему ты молчишь? Она его нахрапит. Возьми, лился всю ночь. Я видел дорогу, даже когда у меня устали глаза. Ты слышишь? Ну, мальчик. Конечно, нет. Он оглох от горя. Больше. Слышь. Скажи что-нибудь, поругай меня. Если у тебя важное сердце. Сердце. Если ты рожден на волне. Не слушайте его. Он бредит. Он говорит глупости. Не слушайте его. Никто его не слушает. Да? Поняли? Не слушает. Слеза прошибла. Полегчало. Ну вот. Если тебя обманули. Обманули. Он говорит глупости, котенок. Даже если ты видел дорогу. Даже. Мне кажется, или он умирает. Он умирает. Все, умирает. Все теряет свой вес. Плавнички. Крылья. Все так изменилось. Это мир. Нет, я так люблю. Что мне так режет глаза? Ой, это свет. Свет, я так люблю. Все, умер, погиб, скончался на посту. Поглядите, да. Душ, вдоль меня. Ой, облетел. Осыпался. Носился. Дай. Курица ободрала. Девочки, потише, на камеру снимают, пожалуйста. Даже если ты рожден на помойке, если ты видел дорогу, даже если тебя обманули. Я слышу, я понял, у меня отважное сердце. Стой, котенок, ты куда? Беги! Не оборачивайся. Вперед! Сердце! Снова живые! Что будет с нами? Неужели мы так и останемся на этой помойке? Нет! В ногу! В ногу! Песня, песня. Нет, нет! Пожалуйста, солнце! Нет, солнце! Наши мечты есть! Крылья. А все от того, что мы любили ловить ветра и разбрасывать камни. Мы думаем, что вам понравилось наш спектакль. Мне хочется поговорить, потому что артисты очень, правда, волновались. Спасибо вам еще раз огромное. Это была наша большая первая премьера. Мы надеемся, что она далеко не последняя. И при вашей помощи мы будем создавать на этой сцене еще более лучшие
красочный спектакль. Спасибо вам. Молодцы.